нас живет не просто человек из Луганска. Это, знаете, геройский человек, конечно, который не пустила детей обратно под пули. Человек с большой буквы, которая вот всю себя отдала своей профессии, детям вот, и своему делу, которому она служит, педагогике. Я художественный руководитель Народного ансамбля танца сувенир который в Луганске существовал 20 лет Бабкова Людмила Федоровна. Я руковожу с коллективом, руководила коллективом, я его создавала все 20 лет. Закончила я Луганский государственный педагогический университет по образованию хореограф-педагог. потеряла близких друзей, знакомых, родственников там. Поэтому она, конечно, ей надо, знаете, памятник при жизни, потому что она старается не выставлять вот то, что у нее болит в душе. А в душе не то, что болит, душа кричит внутри. Кричит от боли, кричит от беспомощности. Я сама народными занималась всю жизнь. У меня с детства родители привили. Народное это, это наше богатство, это то, на чем мы воспитываемся. Меня воспитали на народном всем. На народной хореографии, наверное, же потому как танцевала. Также и детей я при, к этому старалась приучить. Раз, два, три, два, три, два, два, три. Почти нет такого города, где бы мы не выступали Фестивали, ну, Киев, само собой, всегда мы принимаем участие престижный для нас фестиваль имени Павла Вирского. Это самый наш украинский фестиваль, на который очень. Ну, там коллективы лучшие из лучших. Мы там принимали участие. И Харьков, Донец, Днепропетровск, Тернополь, Львов, Ивано-Франковск. Ну, очень много по Украине. И за границей мы тоже объездили очень много. Мы были два раза в Англии, были, Франция, Швеция. Германия несколько раз, ну, Болгария, Чехословакия, Словакия, когда еще Чехословакия, Румыния. Я мечтала о том, чтобы дети объездили столько же, сколько объездила я. Мы танцевали все танцы, не обязательно чисто украинские. Мы танцевали русские, грузинские, белорусские, казахские, мы все танцевали. А уже когда выезжали за границу, естественно, соговориться со своим самоваром, нужно ехать представлять свою страну. Да, там уже мы, естественно, возили чисто весь украинский функлер. Сложно вспоминать. Очень сложно. Было все. И жилье, и дачи, и друзья. И работа любимая. Спасибо, что работа продолжается. Сейчас я успокоюсь. Когда все это только начиналось, коллектив мой, у меня все родители почти друзья, и нам это не нравилось. Мы, наоборот, ходили на все эти митинги, что только Украина должна быть. Никакого вмешательства, никакая Новороссия, там мы даже это слово не знали. И у нас и, и последний день победы 2014 мы выступали даже в парке, когда нам сказали, дайте номера. Только не такое не патриотическое уже начиналось, там кто руководил. Но мы все равно дали номера. Мы поставили такой номер молитвы за Украину. Расплакали все родители, когда работали дети, этот номер. Номер работал 60 детей. Это наша боль, это наш номер, который мы его носим везде. Мы его и в Болгарию повезли, вот во время войны началась. И сейчас мы этот номер везде представляем. И везде он вызывает слеп. Сколько смотрим, родители, мы сколько смотрим, столько плачем. Извините, пожалуйста. мы попали от Украины в Болгарию, в армии Там был фестиваль, пригласили наш коллектив. Мы обрадовались, мы это знали за месяц уже, что мы будем, мы подготавливались, мы готовили номера, вот это что мы молитву уже сделали за Украину. Готовились серьезно, очень серьезно, поэтому мы на, высоком уровне выступили наши дети. Ехало у нас 48 человек, 45 детей и трое, и, и три руководителя. Мы там заняли, похвастаюсь, гран-при, Украина хорошо представилась и завоевали. Потом ехать назад по связи, связываемся, война куда, ехать некуда. Ну, начали теребить, кто где что может помочь. Я обратилась сначала в наши, когда мы от городского управления, они они на разрешение давали на выезд. выезд. Обратилась к ним, как детей. Детей можно завести, везите их через счастье, Старобельск. Я говорю, нет, стреляют, я детей не повезу. Ну, попробуйте только, типа, не вернуться. И работаешь, прогулы, увольнения. Я даже не знаю, у меня в голове не укладывалось. Ну, эти люди там сейчас и работают, они и управляют. Они там министры все и прочее. Я отказалась. Обратилась потом в областное управление нашей культуры и образование, и как быть, я говорю, вс... обращалась не только туда, и к друзьям, и прочее, помогите, где не могут детей принять такое количество. Предложений было много, нас и, и Одесса принимала, и Кир... Кривой Рог тот же сказал, приедьте, и вам и поселим, и все, и Днепропетровск нам предлагал, и Харьков предлагал. А тут получилось так, что звонят, говорят, есть фестиваль международный, Золотой ВВК, и они вас с удовольствием примут и буквально, когда они мне это сказали, и тут звонит организатор фестиваля Анна Дмитриевна, и она, Людмила мы вас ждем, мы вас примем, все, приезжайте, мы будем очень вам рады. Звонили из обл. администрации, говорят, что примете ли вы на фестиваль Луганский коллектив. Конечно же, сколько их человек? Около 50, они едут из Болгарии. И у меня первый вопрос был, я говорю, вы, вы там будете находиться, у нас фестиваль 12 дней. Я говорю, ну мы на Болгарии везде только три номера на фестиваль, костюмов мало. Она говорит, да мы вас тут оденем и костюмы, и все есть. Ну и вот так вот мы попали на этот фестиваль в Рыбаковку. Когда они приехали, я познакомилась с этой женщиной. Это, знаете, геройский человек, конечно, который не пустила детей обратно под пулей. На фестивале великолепно выступили, представили коллектив очень хорошо, достойно. И после фестиваля они в Рыбаковке остались до конца лета. Отбыли Лелеку, но все надеялись просто, что все-таки это закончится и мы вернемся. Детям пока лето все это нравилось. Как-то особо дети... Думали мы, в основном, руководители, как дальше, что дальше быть, куда устроиться родители как устроить, на работы, кто приедет, кто кого куда заберет. Мы связались с родителями, родители дали добро. Потом родители к нам в рыбаковку все почти, почти все поприезжали, кто смог. Хоть один из родителей, на приехал. Некоторые вот родители говорят, не-не-не, мы без сувенира никуда, мы только все вместе. Дети были, начиная с самого у нас 8 лет, мы были. 8 лет и старшие 14-15. Важно было детей устроить на учебу, помочь с квартирами. А так, когда расселяли, мы вот по квартирам, вот, а то один тренер жил, там было их пятеро детей вместе, пока родителей не было. Вначале в вот этой трехкомнатной квартире нас жило восемь человек. Тем, дети те, за кем не смогли переехать родители. Квартира была пустая, ничего в ней не было. Кроме на кухне стеночка одна была. Поэтому вот это все, что здесь есть, все это мы с просьбами обращались и добывали. И кровати нам, и матрасы дали, и вот эти вот сундучки, диваны, телевизор. Там девчонки у нас учатся, две 11-классницы находятся. Потому как одна девочка, она без мамы, мама умерла, у нее папа непонятно, не нужна, короче, дочка, мы ее воспитываем сами. И вот девочка тут заканчивает школу получат нормальный аттестат, нормальное образование. Это уже у нас подарки тут. Это вот у нас Кубок Гран-при, когда мы с Болгарии ехали. Это же Кубок, который мы привезли после этого фестиваля. Мы попали вот сюда в город Николаев. Николаеве. Нужно было найти работу. И откровенно И скажу, вы, да? первое время Луганских нам было тяжело найти жилье, потому что Луганских не брали на квартиры. Я приехала в управление образования. Я говорю, мы, конечно, хотели бы попасть в одну школу. Вот мы думали, фестиваль был, Академия творчества. Мне ну, начальник или замначальник, я не помню, кто уже был, она говорит, что вы что, вы Академия творчества туда не попасть, вам и прочее. так произошло, что я случайно узнала, мне звонят из управления образования, говорят, возьмите несколько луганских детей. Что значит несколько луганских детей? Мы, говорит, луганский коллектив остается в Николаеве. Мы э, по разным школам в зависимости от количества мест. Как можно разбивать коллектив народный такой? Боже упаси. И я звоню, говорю, я предложила. Я говорю, мы берем вас всех. Никуда, ни в какие школы. Вы наши. Вы наши изначально, вы будете у нас, и, в общем-то, я принимаю весь коллектив. Ну, так вот и получилось, мы их всех приняли. Те дети, которые остались здесь и продолжают учиться, ни один из этих детей, и родители на территорию ВНР не вернулись. Мы продолжали заниматься, дети начали к нам идти, хотя здесь тоже коллективы были, ну, свои коллективы. Они, они видели, как дети наши танцуют, работают, работают. Им очень захотелось попасть в коллективе. Вначале даже не побаивались. Говорят, да у них же так тяжело, у них тяжело. Ну и потом со временем у нас добавлялось, добавлялось. У нас сейчас где-то больше ста человек уже детей. У нас четыре группы уже. Малыши первые классы, дошколята, средняя группа и старшая. чтобы вся академия занималась именно в народном ансамбле танца сувенир, и чтобы этот коллектив был, ну хотя бы человек 500-600. Я довольна, что я могла принять участие, и наш коллектив весь вот в этой, в их жизни, в их судьбе, что поставили плечо, что помогли. Но тем не менее я, мы бы сделали любой на моем месте, директор школы я так думаю, любой, любой учитель, любой житель города Николаева, так бы сделал. Она мне как, как сестра. Я настолько к ней привыкла. И настолько близко вот принимаю все их беды, что, ну, как через свое проходит. Ну, Богу так было угодно. Мы счастливы, что мы продолжаем свою любимую работу. Что так получилось, мы попали. Мы ни на что не сетуем. Мы бойцы будем бороться.